Всем добрый день. Воскресенье, 27 декабря, 13:00. Хочу провести тренировку с золотым 110 Hawin Gold. Дату для себя говорю. Hawin Gold 110 за края 6 килограмм без рывков весом между повторениями не больше 3 секунд. Руки не опускаем, когда забились. Держим темп. Поехали. Это тот самый твистер, который был у Александра Пилосова, потом был Вадима Ивановича, потом был Никиты Логинова, потом Сынова Вадима Ивановича, и теперь он мой. Попробуем. За края ручек 6 килограммов. Погнали. Твистер перед собой, вошел в залом. Ну, держал темп максимально, без рывков. Фу. Залом запястьем, вес помогает, 6 килограмм.